Агентство недвижимости «Академия жилья» представляет. Лот номер 1197. Продается красивый двухэтажный дом из желтого кирпича и отличной планировки с дизайнерским ремонтом в городе Армавире. Район Линий. Дом общей площадью 130 квадратных метров расположен на земельном участке 5,3 соток. Дом состоит из 3 раздельных комнат, санузла и кухни-студии с выходом на террасу с навесом. Все коммуникации подключены. Установлен теплый пол в санузле и в кухне-студии. В доме есть гардеробная комната. Двор уложен тротуарной плиткой с элементами ландшафтного дизайна. Имеется мангальная зона. Мебель в кухне остается в подарок покупателям. Цена – 12 миллионов 900 тысяч рублей. Рассматриваем любой вид ипотеки, материнский капитал. Более подробная информация по телефону 8 988 37 97 3 97. Агентство недвижимости «Академия жилья». Опыт и профессионализм имеют значение.